Будь здорова. Будь здоров. Поговори чуть-чуть. Что ты там говоришь? Какие звуки уже? Буквы какие говоришь? Вау. А что еще? Будь здорова, моя Будь маленькая. здорова. Тебе не холодно? Нет. А что мы чихаем 3 раза? Не понял, это что? А что она делает? Не в аквариуме. То есть вы ее в первый раз видите? Ой. Ну, попала пыльца какая-то. Подождите, вы хотите сказать, что это Настя сделала? Ну зачем? Бред. Что и снимать? Как только разберемся, обязательно вам сообщу. 3 раза чихнула, 2 раза кашлянула. Бабушке нельзя это видео показывать. А видео для бабушки снимается, Арин. Чтоб как ты разговариваешь. А ты не разговариваешь. О, еще чуть-чуть. Поговори и выключать будем. Давай. Ой, по заказу говорим. Как на папу смотрим. На папочку любим. Папочку смотрим. Зоя, меня это начинает смущать. Очкуный, блин. Зай, во-первых, я снимаю, во-вторых,